Ну все, вниз по течению мы уже не пойдем, потому что, скорее всего, я уже давно иду вдоль берега реки Приголи и утверждаю, что это Анграпа. Анграпа, значит, она сливается с Интричем чуть повыше. Но там такое совершенно незаметное место. Но мы сейчас к нему все равно вернемся. Вот, и это место каким-то образом обозначено. Так что дальше там просто уже невыносимо идти. Да и по карте видно, что это место уже не то. Вот, тут рядом шумит дорога. Она обозначена на схеме. Вот, так что мы уже давным-давно идем вдоль течения реки Прегель на самом деле. А я все говорю, Анграпа, Анграпа, да. Вот, ну, ничего страшного. Вот. Тот, кто знает, тот потом разберется и меня поправит.